Бассейн наляхова 12А. Здесь уже воды прилично. Ну и я наблюдаю, я наблюдаю источник, как сказать, откуда течет вода. Видим? То есть что это течет непонятно, то ли канализация, то ли сточная, ну ливневка, непонятно, ну ливневка, откуда взяться в воде? Дождя нету. Но вода течет и течет постоянно, непрерывно. Кто ее будет ремонтировать, никому не понятно. Ну вот такая жизнь у нас. Итого бассейн наполняется.